Здравствуйте, дорогие зрители, подписчики, профессионалы и любители. Сегодня хочу тему затронуть по тому, как одну из самых актуальных домостроений — это покраска сруба. Здесь у нас представлена беседочка, и вот вам все на, так сказать, на лицо эффект. Вот эта сторона вся отшлифована, прогрунтована и 2 раза покрашена. Также и торцы. Сруб это выполнен из оцилиндровки. Вот. Теперь переходим на сторону тыловую. Понятно, тут не стали просто заморачиваться, но тем не менее показать пример надо. Торцы вот, то есть чувствуют себя неплохо в отношении покраски, но вид эстетически вот такой вот у них, так сказать, неказистый. Ну и здесь ничего не шлифовалось, просто покрасили сверху. То есть вот вам эффект. Все это разваливается, краска. Причем здесь использовалась одна из хороших, на наш взгляд, и применений под названием Seekins. Ну и всем, кому понравилось видео, ставьте лайк, подписывайтесь на наш канал. Постараемся быть полезными в монтаже наших видео. Ну и до скорых встреч. Пока.